Це програма «Вважайко» і сьогодні ми спробуємо дізнатись, навіщо півник кричить «Ударіку!» Тож прямуємо до дошкільнят. Петушка коли-то вже бігала. У бабушки і з дідуська бігала. Розкажи, який петушок? Ну, він білий, у нього туліще біле, а грибишок у нього красний. І тут от так, отак, клокаво, трохи згнутий вверх. Ось так А какого он цвета? Ну какой-то непонятно. Я его только не вижу. Он как вечером. Ну, что, он становится черным. И не видно его. Даже телескоп его не рассмотрит. А зачем нужен петуху-гребешок? Чтобы, что это... чтобы его узнать. И для этого, если не... э, чтобы человек не знает, кто это, и узнали. петуха. Как узнать, что это петуха, не курица? Потому, потому что, что у него есть на голове. и потому что он кукарекает. А почему курочки петушка как самого главного выбирают? Потому что он, он кукарекает. кукарекает и, и будет и, и, и будет людей. и как будильник. Он кукарекает, потому что а не кукарекает. А почему курица не кукарекает? Не может. Собака живет у людей. Как он кукарекает? Кукареку. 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 Ку -ку. Когда вот не спят, и то кукарекает, обозначает, что он добро. Всыпаться. А когда петух кукарекает? Утром утром. А время есть какое-то особенное, когда он кукарекает? В девять можно. Почему разные петухи в разное время кукарекают? Потому что в разное время утро. Они в разное время кукарекают, потому что эм, им так хочется. Зачем петух э, так громко кричит? Потому что. Люди не спят, потому что они крепко спят, потому что они так устали, устали да устали, чтобы солнышко разбудить. Чтоб спали все люди, что шо... уже утром настало. А зачем петуху, чтобы все проснулись? Потому что на работу опоздает или в садик, или еще куда-то нужно опоздать или на английский опасно. Хозяин. Чтобы он по хозяйству все убрал. А днем зачем они кукарекают? Чтоб, если кто-то же хотел работать, то они уже в сон уложатся, то он кукарекает. И дальше работает. Да, угу. чтоб чтобы доделать работу. А то Ee, забудеш про роботу, коли вже заснеш. Це була думка дошкільнят. А тепер наукова версія. Як можна дізнатись, що хтось тримає на подвір'ї курей? Правильно, за кутку даканням та голосним криком півникам. Але ж усі навколо кажуть, що півень кукурікує для того, аби розбудити навколишній світ такий собі пернатий будильник. Насправді ж завдання півника зовсім не будити своїх хазяїв та інших тварин. Півень дуже забіякувата птаха. Він не любить, коли хтось, окрім нього, заходить на його територію, знаходиться серед його корей чи їсть його корм. Тому, аби іншим півням навіть не спало на думку знайомитись із його курками, півник кукурікає. Якби він міг розмовляти людською мовою, це б означало слухай мене уважно, це мої кури, мій курятник та моя їжа. Тільки не спробуй до нас наблизитись ворожий півні, отримаєш стусанів. Саме тому, щойно півник прокинеться, він починає кукурікати. І відбуватиметься це. Час від часу протягом усього дня. До речі, коли інші півники чують чиєсь кукурікання, звичайно, вони відповідають, що і у їх корей та їхнього курятника також є хазяїн. Це була нова цікавинка, а тепер мультфільм. Давним-давно. Жили да были старик и старуха. Были они бедные-бедные, хлеба-то у них не было. Вот однажды они пошли в лес, набрали желудей, принесли их домой, потолкли и начали есть. Долго ли коротко они ели, только старуха уронила один желудь в подполье. Желудь пустил росток и в небольшое время дорос до полу. Старик, слышь, старик, надо бы на пол-то прорубить, пускай дубок растет выше. Ах, как вырастет наш дубок, не станем за желудями в лес ходить. Станем в избе рвать. Старик потолок разобрал и в крыше дыру сделал, а дерево все растет и растет. И доросло. До самого неба взял старик мешок и полез на дуб за желудями. Лес он лес и взобрался на небо. ходит старик по небу, смотрит, а желудей-то нет. Огорчился старик. Не огорчайся, старик! Вот, возьми жерновцы, они тебе пригодятся. На что они мне? Что я буду ими молоть? Возьми, возьми! Отнеси старухи! Слышь, старик, возьми и меня с собой. Вы со старухой, как малые дети, пропадете там без меня. Ну, старая, намаился я. Старуха, я ведь еще что принес? Постой, постой, дай-ка попробую я эти жирновцы. Батюшки, то блин, то пирог, то блин, то пирог, то блин, то пирог, то блин, то пирог. Слышь, старый, нет ли у тебя чего-нибудь поесть? Чего тебе, родимый, дать поесть? Разве блинков, что ли? Ты старая, продай мне свои жерновцы. Нет, продать нельзя. Продай, продай, старая, не упрямься. Нет, не продам, нельзя. боярин взял и украл у нее жерновцы. Не плачь, бабушка, не горюй, дедушка, я полечу, догоню, верну ваши жерновцы. Кукареку! Эй, слуги, поймайте этого крикуна и бросьте его в воду. Носик, носик, пей воду, <реку> ротик, ротик, пей воду, носик, носик, пей воду, ротик, ротик, пей воду, носик, носик, пей воду, ротик, ротик, пей воду. Позвал повара и приказал поймать петуха и бросить его в печь. В самый огонь. Отдай, боярин! Отдай! ラジカラジカラジカラジカラジカラジカラジカラ Принес петушок жирновцы, обрадовал стариков. Тут и сказки конец.